Okay, let's go. Вот мы загрузились. Наконец-то выезжаем. Ехать нам 1:20. Там уже по дороге включимся. Остановились на заправку, заправиться. Нам осталось минут 20 ехать. Мы заодно перекусим хот-догами. Вот. И дальше, уже дальше с места будет съемка. Найдем итоговое. Подъехали мы на место, машин нету, это уже хорошо, есть надежда, что наше место свободное. Сейчас пойдем смотреть, что к чему. Так, вот здесь лежат специальные конвертики. Мы их заполняем, выбираем место, которое свободно, которое нам нравится, заполняем и ложим потом сюда, опускаем. Идем выбирать место. Так, вот это место зарезервировано с 23 по 24. Это вчера люди уехали. Но это не наше пока любимое место. Окей, идем на наше любимое. Смотрите, в какой мы дикой природе. Даже олени гуляют. Он нам, кстати, может на нас напасть, если у него есть детки. Нет, не нападет. Подходим к нашему месту, место номер 6. Я уже вижу, что на столбике нету резервного цветочка. Место наше, сейчас пройдем к реке, посмотрим, как берег в этом году. Нам повезло. Все супер. Так, заполняем. Едем, платим, бабки. И есть у нас появилась такая тачка специальная для таких мест. Потому что машиной туда заехать нельзя. Запрещено. Тачка. Здесь даже пол. Жесткий пол. Все. Так, ну остается нам вот совсем немножко до нашего места. Очень жарко. Намечается что-то веселенькое. Гремит гром. Вот, вторая партия. И последняя. Мы наконец-то перевезли вещи. Ставим палатку по холодненькому пивку. Еще только за дровами надо будет позже пойти туда. Так, процесс палатки запущен. Пока, кстати, комаров не так много. Да, потому что мы пшикали полностью всю территорию. В общем, вот так стоит у нас палатка над деревьями, поэтому здесь тенечек. Очень хорошее место. А это душ. Да, потом найдем место, где повесить. Тут проблема с этим. Что-то придумаем. Пробираемся в лес за дровами. Конечно, позарастало все. Охренеть.
сегодня нам такое количество дров точно хватит. Мгм. Плюс у нас там еще есть чуть-чуть. Завтра, может, еще докину. Мгм. И покупать не надо. Мгм. Мы тут одни. Так, в общем, сделал такую незамысловатую снасть. В общем, грузик и вот такой вот крючок на сома. Видно вам, не видно? Вот. Так, ставим наших жирненьких червяков. Зеленых не было, к сожалению, жирных тех на сома. Сейчас сделаем такой пучок тут красивый. Так вот обильно зарядим. Еще можно. Ну, в общем, только вот начали закидывать удочки, пока распоселились, пока за дровами сходили. В общем, как раз на вечерний клев успеваем. Вот, смотрите, какая красота. Все, идем закидывать. Набираем душек. Ну, хватит. Я бы предложила бы эту штуку закинуть Отлично. на ветки. Меня все устраивает. Да. Ничего не хочу больше. Супер. У нас уже вечереет, но рыбка пока не клюет. Будем готовить ужин и садиться потихонечку. Денис наживляет донку. Поблеснили на соседних участках не особо. У меня был зацеп один. Короче, как-то так пока что. Так, ребята, готовим ужин. Это у нас картошка жарится. И потом курочку поставим еще. Курочка терияки. Как? Терияки курочка. Курочка терияки. Я думал, ты курочка. Приспособы для мяса. Прокалили их, конечно. Вовремя еще. Пару штук пригорело, остальное нормально. Рыбишки. Щипцы офигенные. Они вот здесь на краях пластик какой-то специальный. Они вообще не боятся огня и температуры. Мы уже с ними ездим 1,5 года и постоянно используем их для костра. Так, наконец-то мы дождались нашего мяса. Ладно, картошку. Я все помидоров. Дождь нас застал. В общем, все поубирали. Такое, что может намокнуть. И перемещаемся в палатку. Короче, ливень сумасшедший, мы спрятались в палатке. У нас лопнул матрас. Каремат. Каремат. Короче, хорошо, что мы взяли спальник. Хорошо, что лето. И хорошо, что лето, да. Ну, нам все равно по кайфу. Да? Очень все мило.
Друзья, доброе утро. Мы все-таки проснулись после этого сумасшедшего ливня. Все мокрое. Вот, сейчас будем приводить все в порядок. Удочки оборваны. Будем перевязывать. А тут такая картина. Сидят на таком дереве стервятники. Перевязали эту удочку. Пробуем сейчас закинуть снова в это место. Короче, я понял, самый главный момент перекинуть бровку. И тогда грузило не несет, оно там останавливается. Что ближе здесь кидаешь, что коряги. Ой, оно почти стало. Сразу, да? Значит, мелко? Ну, там бровка, типа, да, переход. Потому что вот здесь кидаешь, в жопу. Сейчас ослабляем фрикцион. Но вчера мы не услышали. Здесь была поклевка. Потому что леска сразу шла в другую сторону. И голый крючок был, на котором стояло 5 червей. А это пока мы ходили в то место, на поплавок пробовали, видимо. Вот, ну идем. Потому что место классное, я помню, мы здесь в прошлом году ловили. Перенавязали вторую снасть, закидываем опять. Будем пытаться под тот бережок кидать, а не так несет ее. Оттуда я и доставала сегодня утром зацеп. Груз. А нет, стал. Стал? Я перекинул на эту бровку. А не, опять понесло. Короче, так вот. Слушай, эти стервятники так вымокли, что они до сих пор не могут просохнуть. Сидят там бедняги. Ну, они стрёмные, конечно. Вблизи они такие большие. Удочки перезакинули, пьем кофе, курим и дальше занимаемся рыбалкой. У нас сплошные неудачи за неудачей. Каждый заброс мы меняем крючок, потому что зацеп. Ну, в общем, не знаю, немножко расстроены. Решили, что будем просто пить пиво. Но уговорила Дениса все-таки наживить заново. Все-таки это дело случая, правильно? Очередной заброс с надеждой ловить рыбу и не попасть в коряги. Меняем точки, потому что уже не знаем, куда кидать просто. В общем, мы удачно вытащили нашу снасть. Нашли чуть ли не единственное место, куда можно забрасывать без зацепов. Но если там рыба, узнаем позже. Небольшой поклев. Непонятно, что это. Возможно, листики или палочки. Не, может, мелочь, дзёбовый крючок. Легла мы там по дну бегает. И грузик. Ловко.
Да? Ну, давай, попробуем. Я ничего не чувствую. М, И вот это очень маленькое. Ну, так Зато бил, есть, колокольчик бил, что хорошо. есть. Это горбыль, наверное. Да? Ура, наша первая рыба. Наконец-то дождались. О, это краки. Ух ты! Ой, этот классный. Его нужно оставить на жарку. Это походу краки, да. Ну, крапи немножечко по-другому выглядит, насколько я понимаю. Да, стой. О, всё. Не отпускай его. Он очень маленький. Нет, оставь его пока что у Такой нас. бойкий. Угу. Как баффало, только маленький. А что ж тут жарить? Мы решили приготовить на обед окрошку. Этим занимается Юля. А я буду делать тесто на пирожки. И начинаем его тщательно вымешивать минут 10-15. И ждем, пока подымется. Смотрим, как наше тесто. Просто начинаем подниматься. Класс. Наша окрошка уже собрана. Мы решили в этот раз готовить окрошку не на кефире, не на квасе, а на айране. Я думаю, что на айране будет самое то. В чем преимущество айрана? Он сам по себе вкусный, там уже есть соль, и его не нужно разводить с водой. Как мы привыкли, вот если на кефире делаем, да, мы всегда разводим его с водичкой 50 там, на 50. Это уже сам по себе полноценный готовый напиток. У нас единственное, что неприятность, я забыла взять из дома горчицу. Дёня расстроится. Он любит окрошку с горчицей. Я не очень. Но это ни о чем не говорит. Так, все. Окрошка у нас готова. Может быть, надо будет попробовать ее и немножечко досолить. Очень вкусно. Чуть-чуть соли. А тем временем костер наш разгорается для пирожков. Как аппетитно. Да, правда, очень вкусно. Еще б горчички, но Но в кто-то следующий забыл. раз. Там еще много, да. На добавках будет. Мгм. Ну что, к столу? Приятного аппетита. Это очень вкусно. Только хлеб у нас зверьки утянули. Но ничего, будем пирожки делать. Друзья, пока мы едим окрошку, посмотрите, что происходит с тестом. Ну, понятно, да? Надо срочно готовить, потому что оно сейчас само приготовится тут, на солнышке. Денис повар. На самом деле все очень легко и просто. Первый раз делаем пирожки. На природе. Да и вообще.
Достаточно или еще больше? Мне кажется, нормально. Это прям у тебя чебурек получился классный. Пусть будут чебуреки. Вот, отлично. Так, ну, не пирожки, а чебуреки, да? По-моему, очень хорошо. Надо смазывать маслом, чтобы не прилипал потом чебурек. И ставь чебурек на масло. Чтоб не прилип. Ну, не сиротские, не сиротские. Ну, такие, да, походные. Больше огня, может? Уже как есть. После дождя у нас мало дров. Ну что, вечером в лес пойдем? Сырых, я имею в виду. Точнее, сухих. Мгм. Такие румяные получаются. Продолжаем жарить пирожки. Они, конечно, у нас слегка не получается. Само Все тесто. у нас получается. Просто понятно, что это полевые условия. Да, такие громадные пирожки получились. Ну, учитывая, что у нас зверек какой-то хлеб стырил. Самое. Так что нормально будет. Глаза просто. Бурлит. Так, еще 3 осталось. Тут процесс идет. Так. Вот такая красота. Ой, они пахнут так. Все, Денис, ты тестируешь пирожки. Да. Хрустящие. Ой, горячие. Класс. Это очень вкусно. Они так хрустят, слушай. Где там картошечка? О. Ну, все прожарилось, все как надо, все красиво. Ну да. О, Нальешь? несмотря на их внешний вид, они очень вкусные. Решили с апельсиновым соком это все дело Ну, употребить. конечно, они не диетические. Ну, мы на природе. Так, сейчас. Скользит. Класс. Я бы добавила больше бы сахара. Я люблю тесто более сладкое. Спасибо. А мы снова за дровами. Посмотрите, какая громадина тут упала. По рыбке у нас еще ее нету. Все так же. Как-то скудно. Даже блюгилы не клюют. Эти маленькие окуньки. Странно, не знаю, что это с погодой, может, что-то связано. Там может быть травы много, я знаю. Я так вытягивала рукой вообще леску. Оно... О, есть. Есть, Оно да? все в траву тянет. Да. Есть, рыба есть. Ой, там ветки. Я вижу, что там Да, ветки. да. Не уверен, что я достану. Она заводит прям в траву. Но я чувствую. Ой, какой красавчик. Смотри, запутался. Сомик, да? Сомик. Да, Сомик. Смотри, как повис на ветке. Ну что же это такое? Надо с очком, может быть, его? Я могу подержать удочку. Сможешь как-то? Нет, не достанешь, да? Я не знаю, что Достанешь его, и мы его пожарим. там просто глубоко.
поймали мы сома нашего, не вытянули. Он сорвался. Завел в коряги. И все. Ну, еще раз попробуем. Крючков много. Тут даже если поймал, не можешь вытянуть. Друзья, что-то нам сегодня везет на малышей каких-то. Такой же, да? Малоротый окунь. Меньше даже. Это даже не... О, это. Не, я вообще не знаю, что это за рыба. А, это какой-то... Ну, может, и краб это. Но с усами, но не сом. А я ее забагрил за глаз, когда вытягивал. Что-то непонятное. Это? Канальный сом, только какой-то маленький, одноусый. Да, и на сом он как-то не похож. Ну, попытка номер 2. 20. Ну да, точнее, 22. Точно здесь так. Ну да. Да уж. Да. Немножечко сменили локацию. Сейчас здесь попробуем. Мы здесь зимой приезжали. Заледенело все. Хотели попробовать порыбачить. Сейчас посмотрим. Так, вот это местечко. Но здесь нельзя парковаться. Не больше 10 минут можно здесь задерживаться. Ну, скажем так, просто посмотрим, закинем пару раз, посмотрим, что к чему. Красивое местечко. Все та же речка, только чуть дальше. Угу. Ничего мы тут не поймали. Едем опять назад в лагерь. Давайте как-то так. И снова зацеп. И снова рыбка, и снова зацеп. Придется опять отрывать. Как жаль. Сомика, конечно, мы не вытащили того. Это пока мы уезжали на другое место. Здесь вот была поклевка. И, к сожалению, опять завела рыбка за коряги. Ну, в следующий раз мы, конечно, поедем в какое-то другое место. Ой, я ее вытащил. Вытащил, ты молодец. Так, надо подсак, да? Да. Ура! А я уже расстроилась. Я могу придержать удочку. Возьми нормально удочку, просто подмотаешь. Это тот сом. Нет, это побольше. Я сюда накидала, Вот наш сомик. мясо вчерашнего, курица осталась у нас. Да, прикормила, приманила. Чувствовала, что будет сом. Но чудом достал опять с тех коряк. Думал, уже все. Хорошо зацепился. Не видно, Да. потому что... На солнце. Ну что, хвастайся, День. А что, небольшой сомик. Его ж выпускать нельзя, это ж канальный. Килограмма полтора. Да, это канальный сом или канадский, как их называют. Вот. Такой слизкий, блядь, что ж не хочется руки брать. Да, его выпускать нельзя, он вредитель. Да. Но кушать его очень даже можно. Вот так вот. Так что не выпускаем его, Дёня. Судок. Да. Значит, пожарим сома сейчас. Я, наверное, сделаю овощное рагу. Ну и будем садиться кушать. Как-то так уже хорошо. Вот хотя бы маленькую, но рыбку поймали, и уже хорошо. Вытянули. Как будто бы вот, ну так надо, да. Все. С чистой совестью можно расслабиться.
Вот так выглядит рыбка. Сделали филешку. И малютку тоже мы почистили. Это большеротый окунь, как оказалось. Посмотрите, сколько икры, какая она вся красивая, бубочка к бубочке. Ее тоже зажарим. Оно все уже замаринованное, засоленное. Сейчас кидаю картошку с перцем, морковочку. А в казанчике у нас уже готовится почеревок. Пока что. Шкварки уже вынули. Картошечку поджариваем с перцем и морковкой. Так, наша филешечка, она вся заправлена. Мы ее просто сделаем гриль. Рыбка гриль. И все, вот как есть. Только с воды рыба. Свежак. Давно хотела так. Очень давно. Хотела просто гриль. Рыбку гриль. У нас сом. Филе сома, да? Или сома и крапи. Да. Или, как его еще называют, Малоротый окунь. большеротый, малоротый. Малоротый. Грибочки. Немножко подпарились, да, они на солнышке. Потемнели. Так, ну что, и икру обязательно, как же без нее? Деликатес. Будем жарить икру сома. Так, еще пока не нагрелась достаточно сковорода, но в целом сейчас это все будет. Сейчас оно масло начало. Все, уже вижу, что С подогревается. такого маленького самихи так много икры, офигеть. И так много радости. Еще не сом, я не знала, он такой бронебойный какой-то, вообще капец. Это именно этот канальный, канадский, как он. Наш обычный сом не такой, мне кажется. Ну, не кажется, мы знаем это. Ну, да. Ну, на покушать словили, и то хорошо. Класс, это тоже вкусняшка. Спасибо речке за это. И корочку покажешь? Да, я покажу. Да. Я уже перевернула. Такая вот красивая, она вся крупная. Тут горячо. Наша река. Ой, какая сейчас прекрасная пора. Поют птицы. Тепло. Солнечно и нет комаров. Просто класс. Мы сейчас идем кушать скоро. Я хочу сказать, что икра сома, именно канадского, жесть какая твердая. Может быть, мы неправильно приготовили ее, я не знаю, Но я скажу, что она как недоваренная, как эта кашка называется, пшено. Она и выглядит как пшено. И на вкус такая тверденькая, как будто бы вот пшено замочили и вот чуть-чуть проварили. Вот как-то так. Что касается мяса, я вот просто пока готовила, пробую по чуть-чуть. Я могу сказать, что у него есть характерный вкус такой вот его вкус. И, наверное, нужно его любить, чтобы вот есть. Ну, мы еще, конечно, сядем за стол, покушаем, попробуем. Там лайм есть, можно лаймом полить. Да, лимончик. Мы взяли с собой лайм. Ну вот как-то так себе. Вот правду говорят, что он не очень вкусный. Мне хотелось попробовать. Икра мне не понравилась. Она очень жесткая. Представляете, как эта рыба вообще выживает? Ну да, у нее очень много противников, как на суше, так и в воде. Как сегодня утром Дюня тянет Зину. Оно в корях. У меня сегодня утром так же было. Все, я оборву. Рыбка подходит. Еще больше подниматься вода.
Денис говорит, что начала подниматься еще больше вода. Мы приехали, и так было много. А сейчас еще больше поднимается. Грузик хоть спас? А, блин, жаль. Ну вот, и вечер. Подходит к концу наш уикенд. Завтра собираться. С утра сборы. Отдохнули. Поймали сомика. И на том спасибо. Точно. Доброе утро, друзья. Какая чудесная испарина на реке. Река на самом деле очень теплая. А на ночь упала температура. И было прохладновато даже нам. Даже не пожалели, что спальник с собой взяли. Сейчас будем пить кофе, просыпаться потихонечку и собираться. Вот и все, вещи уже собрали. Еще чуть-чуть и домой. Отдых получился замечательным, интересным. Надеюсь, вы досмотрели до этого момента. Ставьте лайки, подписки. Все, пока. Мы погнали домой. Природа.